Дорогие друзья, производим, номер не снимаем машину, хозяин говорит, не надо снимать. Производим раскастовку двигателя водой на Hyundai Sonata 2.0 1.6 DOF. Вот такая система у нас искательницы. Идет. Только завели машину, машина еще не прогрелась. Вот как только началась, капельки у нас идет вот так. И, собственно говоря, вот мы идем. Мудрили через вот этот шланг завести, что это получается на шланг заходит, не получилось, у нас все утекало в гофру. Решили вот таким макаром. Обороты у нас стоят, не знаю, как видно будет, не видно. Обороты на 2000. И, собственно, машина парила. Сейчас подправили и парит. Посмотрим, что будет дальше. Пока ставлю на паузу. Пока займемся тормозными дисками. Так, прошло времени около 25 минут. Машина перестала парить, но оставила вот такой след. Вода вон лежит. Литра, наверное, пол ушло. Может, поменьше. Мы ждем дальше. Собственно говоря, начинаем опять с глушака. Машина отработала час. Пятно такое осталось, потому что иногда попыхивает. Воды ушло. Трудно сказать сколько. Надо потуже провернуть. Вот, как видите, машина работает. Свечи скрывать не будем, потому что хозяин сказал, они и так были хорошие. Другим словом их не назвать. И все, сейчас будем выключать, подсоединять, потом прокатимся. Воды ушло примерно литр 200 за час. Иголка для того, чтобы бутылку не сжимала. В общем, все собрали. Машина пока работает, дорабатывает свою. На очереди БМВ 3/4 2.5.